День отъезда с нашего лагеря начинался солнечно. Подозрение вызывал только порывистый ветер и тучи на горизонте. К моменту, когда мы укомплектовали лодки, пошел мокрый снег, который затем сменился хлопьями. Сегодня 7 сентября, первый снег. И без того сложные участки реки стали еще сложнее из-за плохой видимости. Даже в очках моментами было сложно разглядеть пороги, а без очков эта задача становилась еще сложнее. Войдя в долину, где река разливается на множество ручьев, мы заметили медведицу с медвежонком. Хоть она была и далеко, но прогуливалась она как раз по тому рукаву, по которому нам нужно было пройти этот участок. Вон там медведица с медвежонком, а мы убегаем. Мы сменили план и пошли по альтернативному пути, который был нам незнаком.
Вскоре я заметил, что лодка в поворотах стала себя вести по-другому, начала дрифтовать. Причиной всему оказалась пробоина в дне. Дно стало мягким, но на скорости это особо не сказывалось, и до места стоянки оставалось не так далеко, поэтому было принято решение идти до конца. Это? А? Ну как будто вот здесь, да? Когда мы были здесь несколько дней назад, была ясная погода. Сейчас же горы затянуло туманом, и мы немного проскочили тихоход. Хотя я на своей дрифт-лодке, может быть, и не смог бы зайти в такой резкий поворот. Мы сориентировались и стали заходить к месту нашей стоянки на ближайшие пару дней. Да, друзья, у нас это случилась поломка, у нас дно. Я надеюсь, просто что-то спустило. Может, клапан. Но дно вообще. Я удивлен, что лодка идет на глиссере. У нас сейчас заезд на точку, где мы будем подниматься. Вот здесь лучше уже дойти, там, где мы будем табориться, и там уже сделать ремонт. Но я вот не знаю, смогу я туда зайти или нет. Правильно, заехали, да? Все, погнали. Вы определитесь, Андрюха мне говорит, гаси, ты говоришь газу. Что-то типа 0,1 что ли, или что? Или вообще 0. А как она ехала? Что, вообще, да? О,
На тот момент не было известно наверняка, это пробой дна или же просто стравливает клапан. Чтобы это выяснить, нам нужно было разгрузить полностью лодку, поставить ее на бок и проверить дно. Мы дружно приступили к разгрузке, и уже через несколько минут лодка стояла на боку. Короче, народ покупает выдры, шерпы, не разница. Начинает наглеть, по милям кататься больше. Вот я думаю, он пал, наверное, чуть-чуть обнаглел. Где-то. Поверил в себя. Вот порвали лодку, ну даже еще пока непонятно, порвали или нет. Подняли, сейчас включим насос, пустим воздух в матрас и будем наблюдать, откуда выходит. Пока что внешне посмотрели, не нашли, не обнаружили повреждения, но дно полностью спустило. И так бывает, каждый год рвем лодки, тем более в таких местах это легко сделать. Мы сейчас разгрузили лодку, насосом накачиваем дно, чтобы посмотреть, где протечка. Но пока таких больших, слава богу, разрывов не видно. Вот, видимо, где-то небольшая мелкая дырка. Сейчас, в общем, не будем загадывать. И надеюсь, что воды я туда не капнул. Вот она. Это, короче, камень, по которому прокатились. Вот он. И вот, и до самого конца. Возможно, это просто острый камень. Так стоял. И вот смотри. А, ты его перевернул. Вот, смотри. Я вот так по нему Идет, проехал. идет. Смотри. Пока туда пока не попали. Ну, если попало, может быть. Вот. Два. А что экспертное мнение? Просто Руси обнаглел, я же сказал же. Ездит по милям, по камням катается. О, вообще идеал. Снег, обильно выпавший в первой половине дня, растаял и остался уже только на склонах гор, превратив окружающий нас пейзаж в еще более прекрасное зрелище. Это парковка. Вот так. Подготовимся. О. И сейчас будем обкладывать. Лодки нам предстояло оставить на пару дней без присмотра, а за это время на горной реке может произойти все, что угодно. Самое главное – это хорошо привязать их на случай резкого повышения уровня воды. Закончив с обвязкой, мы начали наш подъем. Там.
Ну что, сейчас у нас предстоит подъем вот туда, на то плато, где находится горное озеро Джампа-Кюэль. Дождик нас, снег нас немного помучил, река тоже. Мы, соответственно, обнаружили пробоину. Завтра ее заклеим. Вот. Ну а сейчас мокрые, довольные, но немного уставшие, поднимаемся на базу. Ух. Поднялись наконец. Как высоко. Победа. Кто-то думает, что мы поднялись. На самом деле у нас еще гора впереди. Вот она. Какая? Вот это. Друзья, я сейчас тоже, Андрей стоит, я на него смотрю и смотрю, что уже вроде как поднялись. Ну все, метров 20. И тут еще почти такая же, да? Да, тут еще такая горка, примерно как Чучур-Муран. Я пошел обратно. Так, вот так потихоньку наш подъем из конца лета превратился в начало зимы. Без перехода на осень идем по снегу. С деревьев падают снежинки. Осадки вроде завершились. Вот такая вот красота. Опа. В гору идти где-то около километра. По ощущениям все 10. Зато воздух обалденный. Кстати, после таких вот упражнений, да, ну, пешие там,
человека меняется то. Потом, когда отдохнешь, оно становится другим. А это все красивее становится. Они с каждым шагом красивее. Все, подъем завершается. Сейчас будет спуск, где-то метров 500. И долгожданная база. Вот что интересно, вот здесь, ту гору, которую мы сейчас поднимаемся, это на самом деле некая дамба, которая держит озеро Джампакюэль. То есть перепад высот, там, наверное, ну посмотрим точно, ну, мне кажется, метров 400. И здесь сейчас мы увидим озеро. Оно большое достаточно. Там есть заливы и как так называемые фьорды. И вот эта вся гора, она держит это озеро. Возможно, в древние времена, когда шел какой-то ледник, давил перед собой вот эту всю массу камней, земли, и потом остановился. На этом месте образовалось озеро. Ну, это догадки, но, возможно, и правда. Красота. Дик, иди сюда. Дик, поздоровайся. Дик. Дик. Дик вообще радостный. Не знаю, сколько энергии у собаки. Целыми днями бегает. Причем надо сказать, что в лодке он с детства катается со своим хозяином по горным рекам. Вообще спокойно себя ведет. И даже иногда, когда чувствует, что мы собираемся, первый прыгает в лодку. Чувствуется, что отходим от горной реки. То есть на горной реке всегда шумят перекаты, постоянно такой монотонный шум. Ну, в нем нет ничего плохого. Просто вот сейчас я иду и ловлю себя на мысли, что здесь абсолютная тишина. И чуть-чуть поют немного птицы. Лежит снег. И напомню, что сегодня 7 сентября. Я даже немного рад, что в этом году песню 3 сентября я не слышал по всем WhatsApp-группам. Кстати, когда мы подошли к подножию, мы связались с дядей Юрой в рации, которую мы им дали заранее. Я вот сейчас иду и думаю, интересно, то есть достаточно хорошо принимает рация. То есть она пробила горку, подъем, и в целом звук был чистый. Тут уже снега меньше. А впереди шли ребята, у них в болотниках, в сапогах, и скидывали с ветвей воду, растаявший снег. Сейчас я иду первый и здесь мокрый. Такое ощущение, что как-то даже в ботинки вода попала. Так, я-то здесь первый раз. Вот иду по вроде как по следам от Гусянки, от вездехода. И такое ощущение, что сама база справа где-то. Сейчас поднимусь на пригорок, посмотрим. Кажется, я промахнулся. Возможно, пропустил тропинку. Да, вот. Как-то странно. Сейчас все должно быть видно.
Где дом? Так, ладно. В общем, отрываться нельзя. Ну, иду по тропинке, да, скорее всего. Правильно. В общем, загляделся я на красоты и что-то так шаганул, что ребята вроде где-то сзади. Но у меня в руках есть дрон. Сейчас все посмотрим. Друзья, ну что, мы разместились. У нас на троих небольшой такой вагончик. Еще трое в доме. Печка жарит. Все мокрые. Все. Даже в рюкзаке, который был закрыт такой специальной пленкой, дождевиком, тоже все такое влажное. Вот. Но мы пришли и не жалеем. Просто посмотрите на этот вид. Это что-то неописуемое. Да. После нескольких дней похода, палящего солнца, ветра, дождей и снега очень сильно начинаешь ценить, казалось бы, обыкновенные вещи. И лидирует в этом рейтинге банька.